чудо придет и волшебник сказку за собой позовет. Новый год, Новый год — самый лучший праздник на огромной планете. А вчера мы видели седой Дед Мороз, целый автопоезд лимонада привез и подарков мешок. Представляете, как будут счастливы дети? Новый год — это праздник для всех. Чуть-чуть.
Thank you.
Дед Мороз прислал его. Вот вы где! Я так и знала! Целый год вас не видала! Вы на празднике сидите и на елочку глядите! И хотите, чтобы Мороз вам подарочки принес? Да! Ой, я весь день летаю, ничего не получаю! И ни разу Дед Мороз мне подарки не принес! Вы письмо не прочитали? Где подарки не узнали? Праздник ваш не допущу. И вот мой вот отощёк. Бабка Ёшка прилетала и письмо у нас украла. Все друзья мои сюда. Вот-то горе, вот беда. Мы в дороге, мы уже в пути. Что будет, будет впереди, но сильный победит. Ветер в гривах, шпаги наголо, те, кто против, им не повезло, и враг от нас летит. Как пыль из-под копыт. Эй! Мы команда. Нельзя. Как красиво в этом зале, сколько здесь прекрасных дам. Вас приветствую сегодня Атос, Портос, Арамис и Д'Артаньян. Снегурочка, милая, не плачь, помочь готовы мы тебе. Четыре смелых мушкетера, тебя не бойся с Голей в беде. Мы благородно стройные и красивые, а если нас много, друзья, это сила. Наконец, скорее, друзья, в путь дорогу нам пора. А нас ничем не разорвать уже. Чего деми бож какая? Лошади уже уштая. Вон там замок на пути. Надо нам туда зайти. В замке нож мы поведем. Потанчуем, отдохнем. Душа пришита к душе. Сильнее вас сто крат. А во дворце ликует бал. И час для праздника настал. Танцует весело народ, и вальсы, польку, и гавот. Шок с подарками, фейерверки, двери мягкие. И кричит толпа веселая, здравствуй, здравствуй, Новый год! Новый год, Новый год, ледяные ладошки. Новый год, Новый год, серебристый наряд. Мы тебя заждались, за морозным окошком. Приходи поскорей, тебе каждый будет рад. Рукавички, полушубочки, ожидание снегурочки. Дети взрослые без разницы водят чудо-хоровод. Дед Мороз мешок с подарками, фейерверки в мире мягкие. И кричит толпа веселая, здравствуй, здравствуй, Новый год! Новый год, Новый год, ледяные ладошки. Новый год, Новый год, серебристый наряд. Мы тебя дождались. Каждый будет рад.
корабле. Не будем бояться. Снегурочка ведет детей к нам, непрошенных гостей. Надо нам их одолеть, его с пушки запереть. Надо нам к Егемише, что смогла их задержать. Все за мной скорее вперед, пусть их мой дома ждет. Вьюга трубку же метает, не дает идти. Позовем поводника доброго снеговика. Он мороза не боится и в дороге пригодится. Я веселый снеговик, детству холоду привык. Не боюсь мороза я, помогу я вам, друзья. Быстрокрылые снежинки, вы летите, как пушинки, и дорогу поскорее разметите для друзей. Слышны и слов, улыбкой дух.
шептали лишь из-под камня того. Ведьма речка пишет прозрачно на вид. Ведьма речки вода, пить не надо ее никому никогда. В жару и стужу жгучую, чтоб не было беды, не пей ни в коем случае ты ведьминой воды. И зря солнце спрятано в красивый ревей, и ты ее заклятую не пей. Поют, не растут тростники, козлы по весне пьют из ведьмы, бегают козлы. Хватит, хватит танцевать! Надо нам письмо читать. Пишет Дед Мороз ребятам, где подарочки припрятал. Ай, не умею я читать. Что же делать? А я знаю только точки. Не прочесть мне здесь. Не строчки! Научилась я летать! Не умею я читать! Не умеем мы читать. Надо лешего позвать! С ним подарками делиться! Звать его нам не годится. Кто-то, кажется, идет. Может, он письмо прочтет? Как же вы сюда попали? Как дорогу отыскали? Мы письмо не отдадим. Не отдадим. Нет. Ребятам навредим. Деда Мороза. Всем подарки я несу, много тропок есть в лесу, чтобы я с пути не сбился, чтобы вдруг не заблудился, крикни громко, детвора. Кухня ваша, и оладьи есть, и каша, а в бидоне вижу квас. Чуть глотну, и я у вас. Взрослели. Я узнал вас еле-еле. Мальчики-богатыри. Ох, окрепли, подросли. Девочки, ну просто чудо. Любоваться вами буду. А как живется вам? Не скучно? Нет! И, наверное, очень дружно. Новым годом всех поздравить рад. Я и взрослых, и ребят. С Новым годом! С Новым годом! Песни! С
пляской, с хороводом, виртуальные друзья, обращаюсь и к вам я. Поздравляю, поздравляю, вам здоровья и добра желаю. С Новым годом! Поскорее все вставайте, песню дружно запевайте, дайте друг другу ручки, становитесь в хоровод. Вот так вместе встретим Новый год! Аплодисменты взрослые, как порадовали девочку. Ой, наплясался я, ребятки, заболели мои пятки. Ой, устал я, не могу, я сейчас от вас уйду. Ой, а что это, вы меня не выпускаете? Вы побыть со мной желаете? Ах, не собьешь. Ну ладно, а я сейчас опущусь и подлезу. Вот так вот. Ой, вот сюда. Здесь есть место, господа. Ой, не могу. И получилось что-то у дедушки. А сейчас посмотрим, какая у меня растяжка. Может, как у цискаридзе? Ногу-то как подниму. Да как перемахну. Ой, ребята не пускают. Молодцы, какие умельцы. А я сейчас вот как возьму, да разбегусь. Не пускайте меня, да? Ну ладно. Спасибо вам, ребята. Аплодисменты взрослые. Вот. Ничего, никаких трудных задач в нашем саду нет. Не боятся ребята, вот и все. А вы мороза не боитесь? Нет! Ой, берегитесь, берегитесь. До кого дотронусь я, заморожу, не шутя. Ну-ка. Заморожу, ручки станут, ваши ручки, словно на корючки. Заморожу ножки, и тогда не болю.
бегут ножки по дорожке. Ой, заморозил маме ножки, вот заморозил. Ой, маму заморозил и вас заморозил. Заморожу вас, заморожу! Заморожу, щечки станут ваши щечки, снежные комочки. Ушки, и появятся у вас ушки на макушке. Вот прыгунчик, молодцы! Аплодисменты взрослые! Вот. Вы играли и плясали, и ничуть бы не устали! Ну, смотрите-ка, а играть-то я мастак. А сейчас играем так. Моя любимая игра, как называется? Огромче. Погромче. У кого в руках сейчас мороженое, кажется, тот танцует здесь для нас. А Дед Мороз, рэпер, начинаем под музыку. Мороженое сейчас, тот попляшет здесь для нас. Здравствуй, елка, красивые иголки. Ай, уколола, ай, ай, уколола. Погладим мы елку, колючие иголки. Всех с Новым годом поздравим мы хором. Передаем мороженое. Молодцы. У кого мороженое сейчас, тот попляшет здесь для нас. Эта песня лучше всех, ее знает целый свет. Самую крутую заводную ю-ю-ю. Вместе к елочке идем, дружно песенку поем. А теперь обратно и танцуем. Передаем дальше. Мороженое передаем. У кого мороженое сейчас, тот попляшет здесь для нас. На-на-на, на-на-на, на-на-на. На большом воздушном шаре белосказочного цвета. Вместе с северным попутным ветром. На-на-на. Отлично! Аплодисменты взрослые! Где мороженое? Ну, дедушка будет лакомиться и вас вспоминать опять. А сейчас пусть завьюжит снег, зима, начинайся, кутерьма! Примерзаем, примерзаем.
примерзаем, примерзаем, примерзаем. Встаньте скорее в круг вокруг. Давайте, ручки друг другу подайте. И сыграем мою любимую игру «У тебя, у Деда Мороза». Помните такую? Посмотрим сейчас. У меня, у Деда Мороза, вот такие варежки. У тебя, у Деда Мороза, вот такие варежки. У меня, у Деда Мороза, вот такие валенки. У тебя, у Деда Мороза, вот такая шапка. У меня, у Деда Мороза, вот такая шапка. У тебя, у Деда Мороза, вот такая борода. А у меня, у Деда Мороза, вот такая борода. Я у Деда Мороза вот такой. Что? Вот разница, вы трогаете. Ну-ка я ветром подую. Всех раздую, как же жарко в вашем зале. Я боюсь совсем, растаю. О. Присаживайся, Дедушка Мороз. Спасибо. Мы тебя так долго ждали, столько стихов тебе приготовили. Я вижу, как нарядились, аплодисменты. Вот эту женщину. Я за хозяйством беру свой замечательный дворец. Боюсь, разоришься, дедушка. Да? Нет, такую румяную, да красивую. Наверняка и готовит хорошо. Ой, спасибо детскому саду. Мне хорошую работницу приготовил. Но... А у нас первый стих приготовил Саша, выйдет вам... Не боишься? Ну, такие... Саша, молодец, иди сюда. Бравые ребята. Чего же далеко от меня? Посмотрите, дорогие друзья, на румянец, а? Да. А, как у дедушки? Вот, дорогие дамы, без всякой косметики. Посещайте мой дворец, и будет вам румянец. О! Дикобе, дикобе! Сиди, я тебе нашу печку, солнышко ски, саночку вымочил мороз, санки обнаю, коньки, салазки, елку и сосу принес. Аплодисменты! Молодец! Какой удалец! Конечно, место опять! Это кто же, мушкетер? А кто же еще? Вот это да! За словом в карман не полезет. Зима, зима! Тихо! Лучшее время! Санки, лыжи, детвора! У всех зима – это Новый год! Новый год? Да, Новый год! Молодец! Молодец. А я бы не знал, что Новый год так у нас еще есть дедушка, не
А я не ухожу. Я хочу на детей полюбоваться и поблагодарить родителей за то, что вы так хорошо приготовили детей к празднику. Посмотрите, как нарядны, как одеты хороши. Дедушку повеселили ото всей моей души. Да. Иди сюда. Давай. Подожди секунду. Давай повернемся, чтобы наши зрители и наши виртуальные зрители тебя видели. Шел по лесу Дед Мороз, мимо кленов и берез, мимо просек, мимо пней, шел по лесу 8 дней. Неужели? Он по бору проходил, елки в бусы нарядил. В эту ночь под Новый год он ребятам их несет. На полянке тишина, светит желтая луна. Все деревья в серебре, зайцы пляшут на горе. На пруду сверкает лед, наступает Новый год! Ослепила. Ну еще маленькая стихотворение, Дедушка Мороз. Да я хочу всех выслушать. Вот даже лисичку, которая сидит напротив меня, выслушаю, если она мне расскажет, конечно. Здравствуй, елка дорогая, снова ты у нас в гостях. Шишки-шарики сверят на твоих путях. Отлично! Какие вы все радостные, солнечные. Давай поклониться. Вот так, аплодисменты. Где мешок-то мой большой? Потерял же я покой, а? Где мешок с подарками? Тревога! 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 Меняется тревога! Поищи мешок с подарками! Нет, тревога! На окошке нет? Тревога! А под шумами нет? А у взрослых нет? А там нет? Ой, вот я вижу, меня твои волшебные колокольчики. Сейчас по интернету. Мы поздравляем вас с Новым годом. Очень жаль, что вы не смогли нас приветствовать. Но мы вам рады. Мы ждем, когда вы снова появитесь у нас. И мы приготовили вам подарки. Покажи, Снегурочка, подарок. Вот он, подарок! С Новым годом! Вот он здесь я. Этот праздник такой. Все, что хочешь, проси. Едут елки домой на метро и такси. Дед Мороз принесет сказку со снежинками. Новый год, Новый год пахнет мандаринками. Новый год, Новый год пахнет мандаринками.
к домам. Снег искрится, кружит этой ночью зима. Волшебство совершит. Декабрем станут праздничный круг.